Посредственного врача-анестезиолога не должно быть. Врач-анестезиолог – это такой специалист, который вводит больного в кому. Он вводит, как чародей, и выводит из состояния анестезии. Надо все выполнять хорошо. Il faut travailler bien. Надо работать хорошо. Меня зовут Иванцов Михаил Егорович. Я врач-анестезиолог, реаниматолог. Мне 92 года. А здесь проводим общую анестезию. Я интубировал больного. Вот это больной, вот интубационная трубка, а мне медсестра помогает. Вот мы сейчас подключаем наркозный аппарат и будем проводить искусственную вентиляцию. Это в операционной. Это был 1967 год. Общий стаж работы у меня преподавательский 50 лет, врачебный стаж 60 лет. Я за всю свою работу провел более 35 тысяч общих анестезий тяжело больным детям, взрослым, старикам и так далее. Вот. Сейчас я значусь в отделении анестезиологии и реанимации как заместитель врача-анестезиолога и работаю на кафедре, исполняя обязанности завуча кафедры. Профессия анестезиолога все сложное. Вот. Часто поступают тяжело больные, особенно больные в критическом состоянии, когда у больного отсутствует сознание. Анамнез собрать мы не можем, вот, приходится его обследовать со всех сторон. Вот это трудно. Все эти трудности преодолеваются, и мы работаем и помогаем людям. Разумеется, приятно, когда больной вышел из тяжелейшего состояния, и вы с ним общаетесь, он говорит, улыбается. Вот это самый лучший подарок для врача-анестезиолога-реаниматолога. Я написал книгу о своей работе, здесь, на родине и за рубежом. В течение 6 лет я работал в разных странах. Меня отправили на работу за границу. Первая поездка была в Алжир. Я провел более 800 наркозов у тяжело больных. Отработав 3 года, я вернулся домой. Через 3 года мне предлагают поехать на преподавательскую работу в университет в Индокитай. Там срочно требуются преподаватели. И я уехал в Индокитай, в Лаосский университет по линии ВОЗ. Я преподавал и обучал выпускников преподавательскому делу по моей дисциплине. Отработав 3 года там, я вернулся сюда снова в университет. Ну, вам нравится наша дисциплина? Да. Интересная? Ну, вы знаете, что наша дисциплина очень ответственная, очень такая трудная, но интересная. Будем надеяться, что ваши пациенты будут редко к вам обращаться из-за того, что они от вас стали здоровыми. Здравствуйте. Как оно? Все нормально, все нормально. Как самочувствие? Хорошее, прекрасное. И только, знаете, не задавайте вопрос самочувствия. Я всегда здоров, поэтому меня это настораживает. Сколько жил и живу, веду спартанский образ жизни. Вот в военный период, я вам говорил, голод, холод, недоедание и все прочее, но все это было преодолено. Завтрак съешь сам, обед поделись, ужин отдай врагу. Я такого принципа придерживаюсь. И всю жизнь я занимаюсь спортом. Я старый спортсмен. Занимался, бегал на дистанции 12 километров, на 6 километров, на 3. Вот последний раз, выступая здесь, наша больница выезжала на спортивное состязание, я прошел 3 километра. Я не ставил рекорда, но я 3 километра прошел, был в форме, все, там даже фотографии есть мои. Вот. И у меня принят вот такой метод, что я стою на голове. Но я в среднем стою 4 минуты каждое утро, когда есть возможность. Это мне помогает.
Знаете, иногда пожилые люди в гневе говорят: вот умру, вот умру. Я об этом не думаю. Я об этом не думаю. У меня мыслей много. Я вот, придя на работу, я доволен тем, что я чувствую, что я нужен в работе. Это главное. Мне хотелось, чтобы у меня, в моей семье, у моих детей и внуков все было хорошо. Вот это. Я хочу, чтобы так было. Вот. Чтобы не было никаких осложнений. У них будет все хорошо, и у меня будет хорошо. Вот. А что касается моего возраста, я не задумываюсь. Я не задумываюсь. Секрет моей молодости я уже говорил. Труд, во-первых, такой нормальный труд. Ну и, конечно, поддерживать физическую форму, соблюдать все правила существующей нормальной жизни, заниматься спортом, не обязательно тяжелым, даже легким спортом, постоянно надо быть. Вот. И обязательно читать книги, думать, выбирать из жизни самые интересные, самые лучшие, в том плане, чтобы это было полезно всем остальным, всем другим.